Читатель информационного портала «Голос.ua». Сегодня у нас с вами в гостях в рамках программы «Чат со звездой» пианист, виртуоз, талантливый человек Евгений Хмара и его друг, лидер группы Space Дидье Маруани. Здравствуйте. Здравствуйте. Итак, я буду задавать вопросы на русском языке. У нас есть переводчик, который будет, скажем так, помогать нам в такой замечательной, интересной беседе. Итак, Женя, я не знаю, можно ли назвать артиста успешным, когда он каждый год, даже каждые полгода может собирать и организовывать концерты в Октябрьском дворце. Как ты думаешь, я понимаю, что это все-таки тяжело, зная тебя, мы с тобой общаемся, как ты считаешь, на данный момент ты успешен? Да, я успешен даже по той причине, потому что я счастливый. Мне кажется, счастье — это как раз тот показатель, да, что ты делаешь что-то правильно. Я просыпаюсь каждое утро счастливый, я благодарю Бога, я благодарю все свое окружение за то, что это происходит в моей жизни. Нервничаешь, да? Да, я нервничаю по той причине, что очень много работы, правда, очень много работы пришлось проделать, и я, правда, не сплю, практически не ем, по той причине, что просто надо работать, надо делать. У нас оркестр, теперь мы выходим за рамки концерта, это у нас шоу, у нас будут актеры, у нас будут такие танцы на сцене, у нас просто потрясающий свет от компании «Феерия», и, собственно, мой музыкальный папа здесь. Итак, присутствие Дидье на твоем концерте, это все-таки как-то придает тебе сил вдохновения, или ты еще больше нервничаешь? Это абсолютно непередаваемое чувство. Почему? Потому что я всю жизнь считал, что большой грех бросить музыку по той причине, что мне был дан абсолютно уникальный шанс в жизни, когда я был совсем ребенком. Я рос на музыке группы Space. Я много слушал, и когда мы познакомились, мне было 8 лет, тогда это был уже шок, потому что Дидье — это был первый человек по телевизору, который играл на клавишах. Я влюбился в клавиши именно благодаря этому видео. Я ставил какие-то себе там игрушечные всякие кнопочки, я имитировал Дидье. Я себе вырезал из коробки легендарный Дидье синтезатор Кейтар и имитировал, направлял на себя фонарик, как будто бы я выступаю, вроде как я Дидье. И спустя много лет, когда Дидье пригласил меня сыграть вместе на одной сцене. Да, и сегодня я Дидье приглашаю на свой концерт. Конечно, это уникально. Уникальная возможность, уникальный день для меня. Класс, конечно. Яна, вы будете, наверное, переводить. Дидье, я очень рада, что вы приехали к моему другу, тоже Жене, и поддержите его завтра. Скажите, что вы необычного увидели к Жене? Ведь детей талантливых на самом деле много. Что есть такого не в плане таланта, а, возможно, какие-то человеческие качества, которые настолько вас покорили? Que vous avez trouvé à Génia quand il était enfant, quand vous avez raconté que extraordinaire? Je l'ai trouvé un enfant qui vient vous voir après un concert et qui a 8 ans et qui se met à jouer votre musique. Et quand j'ai appris qu'il avait appris la musique seulement en jouant mes morceaux, ma musique, j'étais complètement sidéré parce que je voyais bien, on était dans la loge, je voyais bien qu'il mettait les bons doigts où il fallait. На самом деле, когда он впервые увидел Женю, он был очень впечатлен тем, как он подражал его музыке. Он, когда зашел к нему в гримерку, то он наигрывал ему свою мелодию, и Женя повторял ее полностью, один в один. То есть, и для него это было открытием, что такой маленький мальчик может так играть. Le lendemain, il est venu et il m'a joué 10 chansons au piano, ou 8 chansons. C'était incroyable d'entendre un enfant de 8 ans jouer, bien sûr, ma musique, mais ça aurait été pas ma musique, c'était pareil, quoi. Il jouait et puis on sentait qu'il avait quelque chose. On sent très vite, les musiciens sentent très vite le talent quand même. И на следующий день попросил Женю, чтобы он пришел и сыграл ему, и Женя сыграл ему несколько произведений на пианино, и он понял, что на самом деле это действительно очень талантливый человек, и он имеет особенный дар, и на самом деле всегда музыкант очень тонко чувствует дар в другом музыканте. Et donc je lui ai dit, écoute, il faut que tu travailles, tu es très doué, mais il faut que tu travailles, il faut travailler. Et je te promets que le jour où tu deviendras un vrai pianiste, un vrai musicien, tu viendras jouer avec Space sur scène avec moi.
И он мне сказал, что ты очень талантливый, но если ты будешь работать, потому что нужно очень много работать над своим талантом, то я тебе обещаю, что когда ты достигнешь успеха, я приглашу тебя на свой концерт, на концерт Space, и ты сыграешь вместе со мной на сцене. Et 12 ans ou 14 ans après, il est devenu un merveilleux pianiste. Il m'a envoyé à Paris, voilà, ses nouveaux morceaux et comment il jouait. Et un jour, je faisais un festival à Kherson, en Ukraine, et je lui ai dit, allez, viens. Je viens, mais quoi, pour te voir? Mais oui, tu viens pour me voir et tu vas jouer avec nous. Ah, non, c'est pas vrai. Et la première fois qu'il a joué, c'était à Kherson, au festival de Kherson. Через 24 года после того, как они познакомились, Женя присылал уже ему новые кусочки, новые свои произведения, которые он наигрывал. И потом, когда у Дидье был концерт в Херсоне, в Украине, он позвонил Жене и сказал, что приезжай, он говорит, я рад буду вас видеть. Он говорит, нет, я хочу, чтобы ты со мной сыграл на сцене. Впервые Женя играл с Дидье на сцене в Херсоне, когда ему было 12 лет. Et depuis, je l'ai invité quelques fois. Je l'ai invité au Théâtre du Kremlin, où il est venu jouer avec nous aussi. Je l'ai invité à Luzhniki, à Moscou aussi. Et voilà, c'est une histoire magnifique. On la raconte beaucoup depuis 2-3 jours, mais c'est une tellement belle histoire, à la fois musicale et une histoire d'amour, quelque part, parce qu'on s'aime beaucoup, je l'apprécie beaucoup. Et c'est une très belle histoire, je trouve. Дидье приглашал Женю потом не только после Херсона, и в Москву он играл, и в Кремле, и в Лужниках вместе с Дидье. И на самом деле это потрясающая история их знакомства, и для него она очень ценна, и она даже больше похожа не так как на музыкальную историю, как на историю настоящей любви между людьми. Класс. Даже так заслушала, что даже вылетела из головы, что хотела спросить. Я вчера, вот, кстати, у нас вчера был гость Василий Попадюк, это скрипач-виртуоз, и я как раз пока к нему готовилась, изучала биографию Никколо Паганини, скрипача. И когда его привели и хотели, чтобы с ним занимался скрипач Алессандро Руссо, он его послушал и сказал, я этому мальчику ничем не могу помочь, и ничему новому его не могу научить, потому что он и так все знает. Дидье, можете ли вы чему-то еще научить Женю, и вообще возможен ли предел развитию таланта? S'il y a le fond de développement du talent, et si vous pouvez donner aujourd'hui les conseils concernant les conseils professionnels à Genia. Je crois qu'il a plus beaucoup besoin de conseils, il a grandi, il a mûri, c'est devenu un garçon intelligent, en plus de talentueux. Et bon, de temps en temps, il me demande mes conseils et je lui donne mes conseils. Par exemple, pour la pochette du nouvel album, il m'a envoyé « Qu'est-ce que tu en penses ?» Voilà, donc je lui ai donné mes réflexions. Et voilà, c'est un échange. Maintenant, c'est devenu un ami. On est très proches et c'est plus des conseils. Il me demande conseil. J'essaie de lui répondre comme je le ferais moi ou avec ma perception et mon expérience. Что сейчас, на самом деле, Женя уже очень вырос и стал настоящим зрелым артистом, и он уже больше не нуждается в его помощи, вот, но он всегда может обратиться к нему за советом, и, например, там, советом, как по поводу нового альбома, обложки, как он должен выглядеть, вот, и поэтому он всегда очень счастлив поделиться своим советом, поделиться своим опытом, но как музыкант Женя уже достиг своей зрелости. Par exemple, je lui ai dit, quand j'ai reçu ça, je lui dis c'est très beau, c'est magnifique, c'est superbe. Donc, hein, voilà, mais je lui dis par contre tu es beau, tu as une belle gueule. На самом деле, когда он получил, например, обложку, Женя прислал ему обложку нового альбома, вот, он ему сказал, что Женя, ты же очень красивый мужчина. Donc il faut la montrer. И нужно, чтобы ты это показал. Tu n'as pas encore la notoriété peut-être suffisante de marquer simplement Eugène Khmara. Tu n'as pas encore. Donc il faut montrer ta gueule, que le nom puisse coïncider à un visage. Il est beau, donc. И на самом деле, что ему сейчас нужно, чтобы люди, когда видели его лицо, у них ассоциировалось с именем Женя Хмара, и поэтому его красивое лицо на обложке ему бы не помешало. Но ведь вы тоже когда-то скрывали лицо под шлемом космонавта. А как же тогда наладили зрительный контакт со слушателями?
Vous aussi à cacher votre visage dans le casque de cosmonaute et c'est difficile pour contacter avec les spectateurs. Слушатели очень много считывает именно с Mais moi j'ai лица caché mon артиста. visage parce que j'étais pas beau à cette époque-là. Он просто прятал свое лицо, потому что он был очень красив. Не очень красив, извините. Non, Вот, он так думал. j'ai été obligé de me cacher parce que la maison de disques avec qui j'avais un contrat en tant que chanteur, quand ils ont écouté le premier titre de Magic Fly de Space, ils ont dit « Ah non, ça, on ne sort pas, on ne veut pas le sortir ». Et moi j'ai insisté en disant « Ça, je veux que ça sorte ». Et donc j'ai été obligé de créer le premier marketing act en France, c'est-à-dire j'ai pris un pseudonyme. На самом деле, что когда он был вынужден прятать свое лицо, потому что когда он обратился со своей первой работой Magic Fly к компании, которая выпускала диски, что вот он хочет выпустить, и им сказали, что нет, это никогда не сработает, и это не будет слушаться. И поэтому он был вынужден создать образ спейса, космоса, космонавтики, который бы соответствовал той музыке, которую он писал, для того, чтобы это лучше продавалось. Comme ça, on pouvait pas me reconnaître avec les habits et le casque. On savait pas qui était Space. Pendant un an, en France, personne savait qui était Space. C'était... И так как он не использовал свое имя Дидье Маруани, эта компания не знала, что на самом деле это он был под каской, тот парень, который приносил им эту музыку, это была группа Space, которая не связывалась с Дидье Маруани, и он прятал первое время, он прятал свое лицо под каской, потом только открыл свое имя. Parce que s'il m'avait reconnu, il m'aurait attaqué, il m'aurait fait un procès parce que j'avais un contrat avec cette maison de disques. J'étais sous contrat avec eux. И на самом деле его бы судили, если бы узнали, что это на самом деле он, потому что он на контракт с этой компанией, вот, и они, как бы, если бы увидели, что это Дидье, то они могли его засудить. Alors un an après, on était numéro 1 partout dans le monde, on avait vendu plus de 10 millions de disques dans le monde. И очень быстро они стали первыми практически в мире, они продали 10 миллионов дисков за первый год. J'ai récupéré le contrat de ma maison de disques, et quand j'ai eu récupéré mes contrats, on a fait une émission de télévision, la plus grosse émission, et voilà, Space, c'est qui? C'est Didier Marouani. И потом он отозвал этот контракт, и потом он уже сделал пресс-конференцию и рассказал о том, что вот Space это на самом деле Дидье Маруани. Да, я даже читала, да, что последний диск Дидье в «Космонавты» взяли с тобой на «Танцы мир», да? Il a dit que votre disque a été en l'espace dans la station Mir. Oui, oui, oui. En 87, j'ai fait un album qui s'appelait Space Opera. C'était le premier opéra spatial, et il y avait, en 87, donc, il y avait les Chœurs de l'Armée Rouge et Alessandroff ensemble avec les chœurs de l'Université d'Harvard. Et vous étiez en période de guerre froide avec les Américains. На самом деле, да, тогда это был период холодной войны, и когда он выпустил свой диск «Космическая опера», то он должен был как бы он не должен был давать это бы Советскому Союзу, так как это все были настроены против Советского Союза и так как это была холодная война. Но он все равно это сделал. Et j'ai vu le ministre de la Culture pour avoir l'autorisation que la Alessandroff Ensemble chante avec des Américains. C'est le ministre de la Culture qui m'a donné l'autorisation. И он обратился непосредственно к министру культуры, который дал ему разрешение, что ихний космонавт это возьмет с собой на станцию. Quand j'ai eu l'autorisation, on a fait les enregistrements. Je suis venu à Moscou, on a enregistré l'Alessandroff Ensemble, à Paris, les chœurs de l'Université d'Harvard. Et voilà, donc l'enregistrement a été réalisé. И потом уже, когда он получил разрешение, он встретился с Александровым, и они записали эту оперу, и потом она уже отправилась в космос. À cette époque-là, j'ai écrit à M. Gorbatchev en lui disant, voilà, je viens de terminer le premier opéra spatial avec les chœurs Alessandroff Ensemble, les chœurs de l'Université d'Harvard, et ce serait formidable, comme un signe de communication, de pouvoir l'envoyer, que le premier opéra spatial se retrouve dans l'espace, dans la station Mir.
И он написал письмо месье Горбачеву о том, что вот он написал такую космическую оперу, и это большое уникальное событие, что она может быть отправлена в космос на настоящую космическую станцию. Une semaine après, M. Gorbatchev m'a écrit un message codé à l'ambassade russe de Paris en me disant « Je vous souhaite tout le succès pour cette opération magnifique ». И потом месье Горбачев написал ему письмо, которое было раскодировано французским посольством, о том, что месье Горбачев желает всего наибольшего успеха Дидье в этой уникальной затее операции. Et après ça, donc, j'ai pris rendez-vous avec le ministre de l'espace à Glавкосмос à l'époque. А потом он встретился с главкосмосом России. Et je leur ai dit, voilà, l'espace c'est extraordinaire, c'est notre présent, c'est notre futur, vous n'avez jamais rien fait concernant la musique. И на самом деле, что космос — это наше будущее, это очень большая тема, и вы ничего не сделали с музыкой для космоса и для будущего. Et donc je lui ai dit, voilà, je viens de faire le premier opéra spatial, et ce serait formidable d'envoyer ça dans la station Mir. Вот, и так как я сейчас пишу, он тогда писал эту первую оперу, это было бы потрясающе, если бы он смог ее отправить на станцию Mir. J'avais amené le premier lecteur de CD. Il est tout petit comme ça venait de sortir avec des enceintes. Et il m'a dit, écoutez, est-ce que vous pouvez me laisser le lecteur de CD? Parce que tout ce qui part dans la station Mir, c'est pesé au gramme près, donc on a besoin d'avoir le poids exact du lecteur de CD. Je dis, ok, c'est bon, j'ai compris, je te le donne, le lecteur de CD. На самом деле, когда он ставил этот диск, то он привез с собой свой проигрыватель, который был маленький, с двумя антенками, вот, и его попросили, а вы не могли бы нам оставить также и проигрыватели моего? Et 4 mois après, 2 mois après, j'ai reçu remise officielle du Space Opera aux cosmonautes qui vont partir dans une semaine. Et je suis venu spécialement à Moscou, j'ai fait la remise et c'est parti dans la station Mir. Et après, ça a été satellisé, c'est-à-dire ils l'ont lancé dans l'espace après. И через 2 месяца состоялась официальная передача его диска космонавтам, и потом они отправились в космос, и по-настоящему сейчас где-то летают в космосе. Вот так, настоящая музыкальная поддержка в космосе. Женя, хочется поздравить тебя с выходом твоего альбома «Знамение». Я помню, ты мне как-то сказал, что когда я попросила тебя одну из песен для показа коллекции дизайнеров, ты мне сказал, не бери с первого альбома, потому что «Знамение», там совершенно другие песни, на порядок лучше, на порядок красивее, вот надо смотреть там. Не знаю, это, наверное, вопрос к Дидье, насколько космический и фантастический этот альбом по сравнению с предыдущим Жениным. Я тут, наверное, я начну, если можно отвечать, да, а потом, если можно, да, в Дидье тоже. Дело в том, что Дидье всегда был очень большой и очень серьезный критик для меня. И Дидье вот в начале нашей беседы сказал, что я отправлял ему свою музыку, которую я пишу, и правда, я получал на каждое произведение лист А4, с тем, что написано это не так, и это не так, и это вычеркнуть, это изменить, и вообще, и тут звук не тот, и так по поводу каждой мелодии. И это очень здорово, и это очень ценно, на самом деле, для подрастающего музыканта, потому что, Дидье мог бы мне писать, что everything okay, very good, все хорошо, продолжай, твори, я бы не рос, я бы считал бы, что я крутой, меня похвалил Дидье. Нет, всегда была критика, и, конечно же, каждое свое творение всегда отправляю Дидье, и к моему большому счастью, я впервые не получил от Дидье глобальную критику по новому альбому. Один комментарий. Я думаю, это, да, вопрос, наверное, к Дидье. Didier, elle dit, quelle est votre opinion concernant le deuxième album de Genia? Est-ce que c'est mieux que précédent? Et peut-être c'est plus cosmique que... Et oui, il a fait des progrès, bien sûr qu'il est meilleur. Le premier album est très bon, celui-là est très bon aussi, il est un petit peu différent. Il a apporté quelque chose sur lequel on a un petit peu discuté aussi ensemble, c'est rendre un petit peu rythmique, que ce soit un peu plus rythmique, et je trouve que c'est un très très bel album. Moi personnellement, je pense que Genia va devenir un très grand compositeur de musique de film. Je pense qu'il est vraiment fait pour ça.
На самом деле, я считаю, что это большой прогресс, этот альбом. И, конечно, первый был тоже очень хороший, имел хорошую музыку, но этот более сильный, он более ритмический, более динамический, более глубокий. И на самом деле, я так считаю, что уже небольшое будущее как композитора для кинофильмов. У тебя же были, да, уже, насколько я помню, Ну, саундтреки? это все маленькие такие работы, все Это такие. маленькие. Конечно, мы мечтаем о каких-то масштабных Pixar и Universal. Но я думаю, что будут. Итак, на концерте планируется грандиозное лазерное шоу. Нет, не лазерное, Не а просто лаз- световое, да, световое шоу. Да. Дидье, как, наверное, один из Первопроходцев, да, да, первопроходцев в использовании лазерного шоу. И когда-то, насколько я читала, Дидье привез вот это лазерное шоу в Советский Союз тогда. Насколько сейчас, возможно, Дидье принимал участие в разработке, чтобы вот это шоу, пусть оно не лазерное, а световое, но чтобы оно максимально смогло дополнить твою музыку. Ну да, тут вопрос на самом деле сам по себе инструментальной музыки, что в песнях мы можем какую-то мысль донести через слово. В инструментальной музыке слова нету, и поэтому, конечно, какие-то дополнительные эффекты, световые решения, какие-то спецэффекты, актеры, да, танцы, они могут добавлять, они могут украшать это все дело, поэтому, я повторюсь, мы выходим за рамки концерта, это у нас будет шоу. Свет, я под впечатлением от цвета нахожусь, потому что я его сам вот буквально 2-3 дня назад увидел впервые, как это все работает, я увидел 3D модель именно конкретно в режиме онлайн, как это все дело работает, я был в шоке, потому что я понимаю, что я не пропускаю ни одного серьезного концерта у нас в Киеве, в Украине, и это будет на высоком уровне. Elle dit que vous êtes inventeur de shows de laser en France et vous êtes premier qui a apporté le laser à l'URSS. Et peut-être, qu'est-ce que vous pensez concernant les shows qui commencent à lier avec la musique et ça peut-être il faut aider, ça peut aider quelque chose très important au show de Génial. Ben oui, parce que la musique orchestrale appelle de l'image, appelle bien sûr du son, mais ça, toutes les musiques, mais la musique orchestrale appelle de l'image, appelle des lumières, appelle de la vidéo, et c'est quelque chose d'important parce que c'est très difficile de faire de l'orchestral. Il n'y a pas la voix c'est un organe extraordinaire. Quand on est devant avec la voix, les gens ils sont pris par la voix. Là, c'est de l'orchestral, c'est beaucoup plus difficile. Donc, il faut amener aux gens, il faut les faire rêver, il faut les faire voyager, il faut les faire imaginer, alors que ce soit dans l'espace ou ailleurs. Ils ont besoin d'images, ils ont besoin de choses fortes, ils ont besoin d'effets spéciaux. Oui. C'est important. На самом деле оркестровая музыка и вообще инструментальная музыка, она взывает к тому, чтобы зритель увидел образ. Вот. И когда зритель слышит голос, он идет за голосом, голос имеет очень большое влияние на зрителя, а с инструментальной музыкой ему нужно заставить зрителя путешествовать вместе с композитором, с исполнителем, чтобы он погрузился в его музыку полностью, и для этого нужна именно картинка, красивая картинка, которая переносит его в этот образ. Это красиво сказано. Дидье, вы начали свою музыкальную карьеру с 17 лет, это очень достаточно долгий период, и наверняка были моменты, когда не было вдохновения как такового и не хотелось что-то делать. Как все-таки при таком долгом нахождении на сцене не утратить все-таки чувство творчества, чтобы такая деятельность не стала просто работой, а все-таки была творчеством? Vous êtes très longtemps le musicien et comment peut-être vous avez les moments quand vous voulez d'arrêter la musique, quand vous n'avez pas d'inspiration, et comment vous pouvez conseiller, comment trouve cette inspiration et comment les musiciens peuvent travailler pendant. L'inspiration, c'est quelque chose qu'on ne peut pas expliquer. Je veux dire, on vit avec ça, c'est notre passion, c'est notre fonction, c'est de créer. Donc, chaque chose est importante, chaque rencontre, chaque voyage, les émotions qu'on peut ressentir en rencontrant quelqu'un, en étant amoureux, en voyant une ville superbe qui va vous déclencher des émotions.
et qui va, pour nous, créateurs et musiciens, qui va nous envoyer des notes de musique. И на самом деле творец, композитор, он же творец, он всегда должен искать вдохновение вокруг себя, и его задача — это творить и находить вдохновение вокруг себя, и поэтому любые эмоции, встреча, новый человек, новое путешествие, они складывают след на нем, и они дают ему вдохновение к тому, чтобы творить и продолжать эту работу. Il y a des moments, je veux dire, qui sont différents chez chaque musicien, c'est-à-dire il y a des gens qui ont besoin d'être heureux pour créer, pour composer. Il y en a d'autres qui composent mieux quand ils sont malheureux, justement, parce qu'ils sont... Et il y en a d'autres qui ont besoin d'être heureux, d'être amoureux, d'une plénitude pour pouvoir composer. Ça, c'est chaque musicien a son inspiration comme ça, quoi. И на самом деле все музыканты разные, и некоторым нужно для вдохновения быть счастливым, а некоторым нужно страдать для того, чтобы, когда он в грусти, в печали, он лучше творит, он передает эту эмоцию. Вот. А у Дидье относится к тем музыкантам, которые должны быть счастливы, влюблены в эту жизнь, в людей вокруг себя, чтобы творить и создавать музыку. Так, по поводу встреч, вы сказали, что да, это тоже своеобразно, то есть встречи, знакомства, вдохновение. У вас сегодня мастер-класс. В 6 часов вечера вы будете делиться историями, опытом, ну, в общем, передавать, скажем так, свои знания. Что такого, ну, что планируете передать людям и что ждете от слушателей сегодня? Не знаю, я хочу ответить на этот вопрос. Почему? Потому что, мне кажется, все-таки самое главное, правда, это две вещи. Первое — это вера, это в первую очередь. Вера в то, что ты делаешь, и вера в то, что все будет хорошо. Просто каждый раз, когда ты осознаешь, ну да, вот мы же просто постоянно думаем о чем-то разном. А когда ты по-настоящему осознаешь, вот я сейчас говорю про свою ситуацию, что, боже мой, какой путь пройден. Мы познакомились абсолютно случайно. На концерте завтра будет исполнена мелодия Let Me Know the Wonder. Это мелодия, которую я всегда мечтал сыграть в школьном ансамбле, когда был ребенком. И она очень сложная, это было невозможно тогда. Я мечтал, я не понимал, как это сделать, потому что сложная аранжировка. Потом, когда я полюбил всерьез оркестр, я себе начал представлять, как бы это могло звучать с оркестром. И сегодня, сейчас, здесь, мы сидим в Киеве, рядом Дидье, мы на концерте будем в сопровождении симфонического оркестра играть эту мелодию. И это не все. Это работа, умноженная на веру, и она дает результат. Мне кажется, вот это самое главное, просто хочется донести, что многие люди, знаете, как мой любимый пример, что садят зернышко, начинают его поливать, а потом перестают поливать, а росточек-то показался под землей. Да, достаточно было еще пару раз полить, и мы бы увидели бы результат. Так же самое тут. Нужно верить, не сдаваться и идти вперед. В прошлый раз ты писал музыку и для оркестра в том числе, насколько я помню. Как обстоят дела сейчас? Насколько уже уже есть опыт организации концерта? Сейчас легче? Не легче, честно. Я был уверен, я всем рассказывал, да нет, тут всеукраинский тур, да, это было сложно, это же первый раз. В этот раз все будет проще, много нот уже сделано. Ничего не легче. Ничего не легче, я даже не знаю, возможно, даже чуть сложнее, но тут вопрос в том, что, я не знаю, просто работы много, ее надо делать. Есть, ты понимаешь четко, что ты не можешь сочковать. Если ты должен что-то доделать, ты должен не спать, ты не должен никуда ходить, но ты должен это доделать. Потому что если ты не доделаешь, ты должен отменить концерт. А как ты будешь смотреть потом в глаза зрителю после того, как ты отменишь концерт из-за своей лени, из-за своей глупости и так далее? Вернемся к сегодняшнему мастер-классу, он будет проходить в музыкальном магазине. Вот мне интересно, вот у вас как у музыкантов, вот у девушек, когда у них депрессия, они ходят на шопинг. У музыкантов они ходят, наверное, на шопинг в музыкальные магазины и выбирают себе новые инструменты. Какое у вас вообще отношение к инструментам? Quelle est votre relation avec les instruments musicaux? Ma relation, c'est une relation de respect total. J'ai horreur de voir des choses posées sur un piano, par exemple. Je trouve ça me fait mal presque. Donc j'ai un respect total par rapport à l'instrument qui est quelque chose qui a été inventé, qui a été créé de la main de l'homme et qui peut donner tellement de plaisir à tellement de personnes.
На самом деле, quand c'est bien joué. Ди относится с очень большим уважением к музыкальному инструменту. Он, например, не выносит, когда кто-то ставит что-нибудь на рояль, любые вещи, да, это считает неприпустимым. И вообще и музыкальный инструмент — это шедевр человеческий, который человек сам создал, вот, и его надо уважать, потому что этот инструмент потом приносит радость и счастье очень многим людям. Но все-таки депрессия и плохое настроение снимается покупкой нового музыкального инструмента. И сколько у вас в коллекции уже? Et si vous êtes triste, vous achetez, des autres instruments musicaux. Et combien vous avez maintenant? J'en ai beaucoup. Oui, de temps en temps, j'achète des instruments ou on m'en ramène. Par exemple, quand j'ai fait la tournée en 1983, j'ai acheté 2 balalaïkas qui sont superbes. Pas pour en jouer, mais parce que l'objet est tellement beau. J'ai eu la chance de pouvoir les acheter et elles sont suspendues dans ma pièce, dans mon studio. Elles sont de chaque côté d'un rideau et elles sont magnifiques. На самом деле, да, он покупает иногда новые инструменты. Например, когда он был в 1983 году впервые в СССР, то он купил себе 2 балалайки, вот, на которых он купил не то, чтобы на них играть, но потому что они были настолько красивы, он повесил, они висят у него в студии, вот, и украшают его студию. Женя, у тебя вот какое-то особое отношение тоже к музыкальным инструментам? Всегда ли тебе хочется, когда ты проходишь мимо рояля, сесть и попробовать его на ощупь? Конечно, мне кажется, что вообще, наверное, у любого музыканта особое отношение к инструменту. Конечно, это что-то, это как святыня. Рояль, который был в прошлый раз, он будет в этот раз или что-то? Нет, в этот раз у нас новый рояль, у нас потрясающий рояль от Yamaha, и, кстати, вот мастер-класс, который мы сегодня будем давать, продают эти рояли, я очень благодарен за поддержку, за помощь Yamaha in Jazz в Киев. Вот это будет абсолютно новый, белый, потрясающий рояль. Я, правда, тоже всегда мечтал, чтобы на сцене стоял именно новый рояль, чтобы на нем там, если кто-то играл, то немного, потому что все-таки механизм, но вот хочется, чтобы был идеальный. Так, скажем так, слова настоящего музыканта, ценителя инструментов музыкальных. Так, слышала вообще, обычно как говорят фразу, что музыка вечна, но все время что-то новое, то есть музыка развивается. Можно ли сказать, что новая музыка — это хорошо забытая старая, или такая фраза к музыке неприменима? Можете перевести, да. Да, я думаю, больше идите. Est-ce que vous pensez concernant la phrase que la musique moderne, oui. c'est la musique vieille, mais dans notre version. Si c'est important si peut-être maintenant c'est pas tellement fort comme c'était à votre époque quand vous commencez. Non, je pense qu'il y a eu un changement de la musique, il y a eu une évolution de la musique qui a donné l'opportunité à des gens qui étaient peut-être pas forcément des grands musiciens de créer quand même, que ce soit de la dance, que ce soit de la house, que de la trance, toutes ces choses-là, je veux dire. Mais d'un autre côté, il y a toujours des gens qui chantent sublimement bien, il y a toujours de la très belle variété, qu'elle soit russe ou ukrainienne ou française ou américaine. Je veux dire, il y a un mélange de musique aujourd'hui qui est très intéressant. На самом деле современная музыка тоже очень интересна, и музыка очень эволюционирует, в принципе, и на сегодняшний день она дает возможность людям, которые не являются профессиональными музыкантами, творить разные стили, в стиле рок, в стиле рэп, в стиле дабстеп, вот, создавать какие-то свои произведения, и поэтому сейчас музыка сейчас тоже есть очень интересные, например, певцы, которые имеют потрясающий голос, и точно так же новые музыканты, которые создают потрясающую музыку. Но у вас были неудачные эксперименты с жанрами, с стилями, которые вы, скажем так, отложили и забыли о них? Si vous avez expérience mauvaise avec les différents genres, avec la liaison de différents genres. Avec les genres les genres de différentes musiques. Si vous avez mauvaise expérience. Non, parce que j'ai toujours choisi. Je suis pas allé, par exemple, je suis pas un fanatique de rap. Voilà. J'estime que le rap est un mouvement très important parce qu'il a permis à des gens qui n'avaient pas d'éducation, qui étaient un peu dans la rue, de pouvoir s'exprimer. Maintenant,
je trouve qu'il y a trop de rap aux États-Unis. Je trouve qu'il y en a trop. Donc moi c'est pas quelque chose, à part le fait que je respecte tout à fait le désir et le besoin de s'exprimer, c'est pas quelque chose vers lequel j'irai, quoi. Je le sais. Ну, у него нет своих личных экспериментов в соединении жанров, но он, например, небольшой фанат рэпа, хотя он очень его уважает, потому что это как бы шанс человеку выразить свои эмоции, не имея голоса, не имея какого-то музыкального слуха, вот, и поэтому сейчас в Штатах, например, его очень много, потому что слишком, возможно, много именно рэпа, вот, но, тем не менее, как бы любой жанр он очень уважает и к нему относится к тому, что каждый человек имеет право на свой любимый жанр. Je vous dis ça, et d'un autre côté, il y a 3 ans, je me suis aperçu que j'étais numéro 1 aux États-Unis, mais numéro 1 des ventes avec une chanson à moi que j'avais écrite, qui s'appelle Délivrance. C'était numéro 1 aux États-Unis par Talib Kweli, mais ils avaient pas mis mon nom, donc ils m'avaient volé. Например, в Америке был такой случай, что один из очень известных диджеев, он подписал композицию, которую он просто взял Magic Fly Didier и одну из вот и он не подписал, что это, не указал, что это была музыка Дидье, и вот таким образом украл у него эту музыку. J'ai fait un procès aux États-Unis et j'ai gagné, bien sûr. И у него был суд с ним в Америке, он его выиграл. Насколько, Женя, добавь, я потом задам уже последний вопрос. Не, я просто хотел добавить касательно стилей музыки и, скажем, развития музыки, что, на мой взгляд, самое главное, чтобы музыка несла какой-то смысл. Либо должна быть мелодия, либо должен быть смысл в словах. Просто очень много, к сожалению, это касается, наверное, не знаю, не буду говорить про нашу эстраду, наверное, везде такое есть, да, что создается что-то для того, чтобы создать, и для того, чтобы быть, стать популярным, раскручивают и так далее, но музыка, к сожалению, пустая. Вот, а на мой взгляд, самое главное, не важно какой стиль, рэп, рок, классика, все что угодно, лишь бы был смысл. Жень, спасибо. Так, последний вопрос, потому что, к сожалению, наше время подходит к концу. Недавно был круглый стол, и на нем оговаривалась, как пресс-конференция, на нем оговаривалась, как раз поднимался вопрос по поводу авторских прав и защиты авторских прав в Украине. Да, у нас, насколько я знаю, с этим проблема. Дидье, было ли такое, что вы не могли отстоять свои авторские права? Elle demande concernant le concept de les droits de la propriété intellectuelle, si vous avez les cas quand vous n'était pas possible de affirmer que vous êtes que c'est votre musique et que quelqu'un volait votre musique. Oui, mais malheureusement, quand on vous vole la musique, il faut bien attaquer. Parce que les voleurs, ils ne veulent pas se faire attraper. Et donc, il y a une relation de force qui se fait. C'est vrai, les Américains, ils se disent « Ouais, il est français, il va pas nous attaquer. » Et donc, il faut tenir bon parce que nos musiques, c'est à nous, ça nous appartient, c'est notre patrimoine. Et il faut se battre pour ça. Tout simplement respecter et demander l'autorisation. Moi. На самом деле, что он считает, что как бы музыка это ихнее детище, ихняя собственность, и очень нужно всегда отстаивать ее права и всегда бороться. И, например, как в случае с американцами, то они подумали, ну что там, тут француз, он где-то далеко, он не обратит внимания, не заметит, вот. Но все-таки всегда надо следить за этим, и всегда нужно отстаивать права на свою собственность и музыкальную также. Là, je vais peut-être avoir un procès, ou en tout cas, il y a un grand chanteur russe qui m'a copié une chanson complètement, qui a été un immense succès, que tout le monde connaît, ukrainien, russe, tout le monde, kazakh. Et voilà, je m'en suis aperçu, c'est une fan sur Facebook qui m'a envoyé en me disant « Mais écoute ça, ça ressemble beaucoup à une chanson, ma chanson qui s'appelle Symphonic Space Dream ». У него, например, сейчас, недавно совсем ему один из его фанатов прислал в Фейсбуке сообщение, что вот послушайте, один очень известный русский певец, который известный по всему миру, вот, он абсолютно полностью скопировал вашу музыку, вот, и я думаю, что, возможно, он тоже, ему придется судиться с этим человеком, вот, так как эта музыка абсолютно была повторена. Allez, je vous donne un scoop. Je vous donne un scoop. Он ему даст предупреждение. Le chanteur, il s'appelle Philippe Kirkorov.
Вот, его зовут Филипп Киркоров, этого человека, да, который Et скопировал et c'est музыку. une de ses chansons les plus connues. Voilà. Это одна из его самых известных песен. Да. Послушаем. Et si il va pas s'arranger, il va être puni. И если как бы он как бы не выйдет, но не извинится перед не будет назвать перед Дидье, то он будет наказан. Так, к сожалению, наше время подходит к концу. Напоминаем, что у нас сегодня Давайте. был композитор, пианист, виртуоз Евгений Хмара и композитор, музыкант, лидер группы Space Дидье Марвани. Вам слово, Женя, можешь пригласить завтра на концерт? Да, до концерта совсем чуть-чуть, уже осталось чуть-чуть больше одного дня. Дорогие друзья, приходите. Я не люблю говорить про свое, я не люблю говорить про себя, но я уверен, что вы будете жалеть, те люди, кто не придут на концерт, вы будете жалеть, когда вы увидите видео, какие-то фотографии с концерта, потому что, правда, мы удивим. Я сейчас говорю не только о своей музыке, я говорю о шоу, я говорю о свете, я говорю о постановке, о видео, о всем, поэтому, пожалуйста, приходите, хотя на самом деле я вот всех приглашаю, понимаю, что билетов уже совсем мало. Вот, поэтому для тех, кто смотрели нас, увидимся завтра. Я благодарю, да, Мария, тебя. Спасибо большое. You might wish something to our listeners. Peut-être que vous voulez de dire quelque chose aux téléspectateurs. Ben oui, je pense que moi ça me fait tellement plaisir d'être en Ukraine parce que ça fait longtemps que je suis pas venu et participer au concert de Genia pour moi c'est une histoire merveilleuse et j'invite tous les téléspectateurs, tous les gens qui ont aimé, qui aiment ma musique, qui aiment Space de venir demain parce qu'il a beaucoup de talent et il faut l'aider et on va faire la folie demain soir. Дидье приглашает всех, кто любит музыку Space, вот, и есть, приглашает послушать концерт, потрясающий концерт Жени Хмары, потому что он очень талантливый, вот, это будет потрясающий концерт, это будет безумно интересно завтра. Спасибо вам большое за то, что пришли. Спасибо большое за внимание, дорогие зрители. До новых встреч.